Можно спросить у вас, это вы палкой уже останавливаете, да? Нет. Нет? А что стоите тут? Да. А что оформили, а да, вас вам объяснили права ваши, суть правонарушения. Да. Вы сейчас что то сделали только что? Ничего. Ничего? А вы, что вы на местах. Да, вы не против? Я, нет, я против. Я ваша коллега, журналистка, вы сделаете это А вы же, Да. Вы да. Вы согласны с нарушением нет, я не согласна. совсем? Я не согласна с тем, что вы не записываете без моего разрешения. А я вас не буду записывать, я только инспектора буду записывать. Ну, ну это же это у вас. Меня нет. Сколь... А... а прибега... Удалите, пожалуйста, запись, там есть мой голос, мои номера. Вашего голоса тут не будет, я отредактирую, ваших номеров также не видно. Удалите, пожалуйста, эту запись и начинайте записывать. Согласно 34-й статье Конституции, я имею право, вы же знаете, что собирать информацию в любом виде, да. А у меня нет журналистского удостоверения. 34-ю статью Конституции Украины, если вы знаете, то она там нету ничего, нет там нету слова журналист. Я знала, что вы имеете право вести запись, моего да. вас, вас, нету, и мне разрешение ваше не нужно. Есть, вот, собственно. Да? еще туда а сядете, отойдите, пожалуйста. Вы в салон вам кто, кто вам разрешил дверь открывать? Вы в своем Это уме? Вы в своем уме? Что, что, что? у вас руки трясутся? Испектор, да отойдите патрульную отсюда. Патрульную что надо? Инспектор патрульной службы лейтенант Гопкова. Что запинались в данном месте? С порушением экрана дорожного рук. Да, где? Так. А? Ваша ответ. Знак 334 Забороняю зупинку та стоянку. Знак 3.34 я не видел, потому що там ветка Початку проспекту дублюється ще не і далі. Не видел. Ви не бачили. Будь ласка, принятий. Ви что там остановились? Одіятия, паспорт, не буду. И полис ему Не буду. Чому? Ви мене останавливали? У вас немає. немає. Ви керуєте без посвідчення водія? Я керуюсь посвідченням водія я тебе покажу, як тільки на законну вимогу. Зараз є порушення правил дорожнього руху. Я маю право о, перевірити ваш автомобіль і перевірити ваші о, документи, які маєте пред'явити для так? перевірки. Немає тільки не пред'являти. Ви не Ні. Так? Ви мене не встановлювали до свидання. Ні, будь ласка, зачекайте. Зачекайте. Рацію бігом! Хватаємо рацію! Вы адекватный вообще, человек? Адекватный? Вы адекватный человек? Нет. Не? Я вижу. Я, полицей... Удостоверение служебное. 18.3 закона полиции. Ну слушаем. Что вам нужно? Чекаю ваше посещення, водія. Зачем? Вы порушили правила дорожнього руху, зупинилися на а зупинкому зупинкому місці. А саме А саме. Знак 34 зупинку зупинка достояла. Я знак 34 не знаю, який пункт правил я порушив. Який стоянка. пункт правил я порушив? Зупинка та Ты закон на національної поліції читал? Який пункт правил я порушив? Ви порушите право дорожнього руху. Який пункт правил я порушив? Я не розумію. Я розумію пункт В, правил, які я порушив. Не розумію. Вам треба розтлумачити. Треба так? розтлумачити. Чекайте зараз, розтлумачу вам. Ви мене затримуєте. Ворушувати. Я зупинив. Вам. Ви ви мене не зупиняли. Я, я зупинився сам. Будь ласка. Протокол зараз затримання. Я, зараз Протокол затримання. Розумієте? Мене не затримуєте. Я зупиняю ваше. Протокол затримання. Зараз це порушили. Розумієте? Протокол затримання. Зараз все буде. Протокол Почекайте. затримання. У мене зараз є протокол. Дома а чому підійшли до мене взагалі? Порушення прав дорожнього руху. Ви бачили, як я зупиняв автомобіль. Що? Ви бачили, як я тут зупиняв автомобіль? Зупи... Ви зупиняли автомобіль. Тут я його зупиняв. Тут автомобіль стояв, я підійшов і сів на місце водія. Ну. Ви мене зупиняли? Ні. Автобусі. Чому ви до мене підійшли? Він знаходиться, чому? Та, ну Він знаходиться, чому ви до мене підійшли. Я бачу, як ви зупинилися тут. Ви розумієте? бачили? Так. Да. Да? – да. Ви адекватний взагалі? Ви не розумієте... – адекватний взагалі? Я бачу, як ви зупинилися, ви як, як я оформлю. Ви адекватний чоловік. Ну, ви адекватний взагалі? Ви, походу, немножко не в собі. Здравствуйте, давайте я лучше Добре. с вами пообщаюсь, потому что ваш коллега какой-то неадекватний. Чекайте, зараз я по пояснил да, поясни, еще порушено. Поясни, поясны. Подойдите сюда, пожалуйста. Можно ваше служебное удостоверение? Инспектор патрульной полиции волосы 2-2 движения. Вот видите, вы законы национальной полиции хотя бы не нарушаете при обращении гражданам вы должны. Говорю, вот вы адекватный инспектор, потому что вы не нарушаете хотя бы законы национальной полиции при обращении гражданам вы представляете. Он На не представился, паспорт. он какой-то вообще неадекватный, честно говоря. зараз вас, Да, подойдите, пожалуйста. Инспектор, у меня нету времени, нет, вы меня нет, задерживаете. Нет. Если да, то протокол задержания. Если нет, то я поехал. Нет. Вы запинил автомобиль? Вы, каким, вы на камеру сейчас врете. Я, я не зупинял ваш что Вы просто Я не зупинялся. Я тут не зупинялся. Не ваш автомобиль находится тут, понимаете? Я, я устраняю правонарушение. Мой автомобиль тут не останавливался. Что вам непонятно? Как Я вижу, как ваш автомобиль остановился. Вы, вы, вы неадекватный. Отойдите, пожалуйста. Я с вашим коллегом пообщаюсь. С Виталием можете Виталий. Виталий, Виталий. Закон о полиции обратно нарушаете? Почему? Вы сейчас камеру включили? Она вы знаете, что она не постоянно. Вот этот вот жест, вы знаете, что вы должны предупредить включена, меня. Я, вам а запрещаю это изменить. видео где-то а, а опубликовать. Отойдите, пожалуйста, на надо вас. Это все только и моего командира роты. Нет. Боже, неадекват, полный. Что руки трясутся? Что, все все, ШТП, mm -hmm. поранами, Я просто хотел поинтересоваться, почему водители остановили с правилом, с нарушением правил дорожного движения. Водитель, какие Ну вот машина, которая вот вы остановили девушку. Ты адекватный вообще? Он Ваш Видите, коллега медосмотр проходил. Так, как вы зараз только с порушением права встало, Я этого не видел, потому что вот если вот вы сядете с моим ростом, вот я тот знак, я физически его не мог увидеть. И, ну, и да, я да, тут не да, вставал. Против, в инфекте, в не я я не ехал. Вы же не знаете, даже с какой стороны этот автомобиль двигался. Смотрите, зараз э, мы, на напарник может, моя полное право прийти до вас и проверить документы, так как вы стоите с порушением различились. Знаете. С какой целью? Давайте я вам документы покажу вашему напарнику. Не покажу, он неадекватный какой-то полностью. У него руки трясутся, он какой-то вот, я боюсь, что он не проходил медкомиссию вообще. Знаки схваливанности, разумеете, вы, глаза ваши бегают, я не разумею ваши. Потому что меня бесят вот такие, как вы, которые пришли на зарплату, жива, наркотики, алкоголь, все что угодно. Можете меня на 130-й отвезти, но вы тогда в прокуратуру я сразу же заявление пишу. Это можно. можно? Вы хотите... Я не хочу с тобой общаться. Ты неадекватный или ты глухой? Я, стой, я не, на, на ты. Не я мо... с вами. Иди. А, а... Можно я с вами буду общаться? Можно. Он просто какой-то больной на голову. Честное слово. Вот вы посмотрите я, него. Не я не убражаю, но он хвора людина. Скажите ему, пусть камеру заберет, отойдет отсюда. Нет, вы ждем, как вы Вы знаете. Я отказываюсь на вам. Я на камеру отказываюсь их предъявлять. Если вы камеру отвернете. Ну вы что, как у случаев выгнала камера? Ваши, вы если вы переживаете, ваше служебное удостоверение будет вырезано, оно нигде я не, не Я на камеру вам ничего показывать не буду. Я могу его вернуть а раз, раз Да, пожалуйста. А вот это что он сейчас Приво. делает? Можно я выйду на секунду? Осторожно. Вы в своем уме? Ты сейчас что делаешь? Фотографируешь? Будьте добры, мне телефон прокуратуры. У вас есть? Да, знаю. Я хочу сейчас вызвать. Дай мне телефон. Вот сейчас ты доигрался полностью. Сейчас документы вам никто показывать не будет. Сейчас сюда будет следственная оперативная группа да, Хочу сообщить о противоправных действиях сотрудника национальной полиции. Нагрудный жетон 1573. На автомобиле 1206 на проспекте Воссоединения. Меня незаконно, меня незаконно удерживают, угрожают и хотят забрать у меня документы. Не снимайте меня. В чем? Слушаю. Виталий меня зовут. Виталий. Смотрите, Давайте теперь, вот От... вы адекватный человек, Давайте с вами я пьем, пообщаюсь. Смотрите, t... смотрите, <melo se Davidson> я откуда ехал? Eu. Там знаков нету. Я еду сюда, тут ветка. Вот встаньте сюда. Знак видно? Посмотрите, знак видно. Вот ответьте <п Carneño> на камеру. Знак не видно. Знак не видно. Я остановился <Spy noise> сделать замечание вам, что вы остановили. Автомобиль остановили и зачем вы его тут остановили? Хотел поинтересоваться. Ваш неадекватный коллега подошел, начал, у меня. Документы требовать непонятно почему менять мне правонарушение. Я вам могу сейчас показать свое водительское удостоверение, показать свидетельство регистрации и поехать, потому что я очень тороплюсь. И если я опоздаю на работу, то поверьте мне, у меня два суда будет: один в середине июля, один в середине июня. И я напишу в прокуратуру и на вашего коллегу и на вас. Я не спорю. Да. Да. Через э, Да. Автомобиль данный, пересек перед нами, ну. Я понял. Это Я можно было так ответить и все? Да. Чтобы оформить, Смотрите, а, пол, а знаете как получается? Я спросил просто. Инспектор начал на меня бросаться, потом подошел к машине, открыл дверь моей машины, что является уже превышением служебных полномочий, и карается к к криминальным кодексом Украины. Начал засовывать свою голову в мой автомобиль. Мне просто вот видеозаписи этого достаточно будет, чтобы вы по судам ходили очень долго. А ваш инспектор просто посидел немножко в тюрьме годика три. Да это вы такой, вот вы показываете, да. Иди, я, я с тобой не разговариваю. Я вам могу видеозапись показать, написать заявление о преступлении, проникновение в частную собственность. Вы его будете рассматривать? Или мне, следственно, оперативную группу вызывать? Да, или отпечатки пальцев вот этого вот кадра снять с двери. Я, я их не снимаю можете вызвать и... я могу вызвать у меня нет времени да я с тобой не разговариваю смотрите я поспешаю вы меня задерживаете я вас здесь все до свидания ради бога можно все по можно но если бы ваш коллега не был бы неадекватом номера можете сверить подойти вы же знаете, что только при составлении административного протокола он Нет. Закон да. про обоисково-цивильное страхование, статья 16, нам говорит, что страховой полис предъявляется только в случае составления административного Прето, протокола. Прето, да, право, Ладно, давайте не буду я с вами спорить, потому что... Судя по вашему коллеге, вы вообще... <связано> ну, вы хотя бы общаетесь адекватно, полис. В руки давать не буду. Все. Вам тоже.